Ребята, всем привет! Смотрите, какой красивый Мерседес у меня сегодня в гостях. Прям замечательное состояние, айсовое, прям найс. Прям все красиво, все здорово. Есть одна проблема. Но ввиду того, что машина у меня, да, сразу стоит думать, что все-таки проблема в коробке, да? Слушайте. Слышите это? Така-така-така-така. Ну-ка еще разок. Нажимаем сцепление. Тых. Ушел звук, да? А вот появился звук. Ручкой нажимаю. Звук не меняется, все равно стучит. Так. Нажимаем сцепление. Вот, потихоньку, плавно звук кончился. Еще какая тема. В тот момент, когда стучит, скорость не включишь. Вот, как только кончился стук, тогда скорость включилась. Если дождаться до того момента, как стук кончится, вот кончился, скорость включается легко. Поэтому говорит о том, что шум идет с коробки. В данный момент вращается первичный вал, игольчатый подшипник между первичным и вторичным валом, и вращается блок шестерня. Вот у меня сейчас вопросы к этим трем деталям, в каком состоянии они будут. Надо будет разбираться. Сейчас я эту коробку сниму, разберем, посмотрим, что внутри. Давайте попробуем. Я думаю, у меня не хватит света, чтобы снимать с очков и показывать вам, что происходит. Но на камеру я поснимаю, что смогу. Значит, что я хочу вам рассказать. Частое явление: люди снимают глушитель, откручивают трубу эту выхлопную, чтобы кардан открутить подвесной. Да, это все необходимо, все защиты, но это не крайность. Шлицевое соединение на вот здесь вот под глушителем на подвесном подшипнике позволяет кардан сложить настолько, чтобы он высвободился отсюда с эластичной муфты. Вот сейчас я что? Первым делом сольем масло, крепление глушителя, подушки, траверсу, все тяги переключения и эластичная муфта. Все открутим, кардан отодвинем, потом уже сможем по кругу раскрутить все болты, цилиндр там рабочий, и все это снимаем. Все это не буду показывать, я думаю, это мало интересно. Потрачу я на это много времени, чтобы это все снимать, а здесь работа элементарная. Что видишь, что откручивай. Погнали, я снимаю карабан. Снял я траверсу и крепление глушителя. Теперь надо мне снять эластичную муфту, но снять именно так, чтобы болты открутить те, которые к флянцу. Чтобы на флянце выходном не осталась эластичная муфта. Вот болты под шестигранник, внутренний на 8, по-моему, и 16 гайки. Это откручиваем, сдвигаем кардан. Так, открутил я эластичную муфту. Снял ее в сторону, да, отодвинул, кардан сложился по шлицам, и вот такой зазор появился. Теперь я смогу снять кардан. Теперь я смогу снять коробку. Единственная проблема этого метода, знаете какая? Когда назад вставляешь, снять-то не проблема. Вытащил и все, наклоняешь карабан и все, вытянул. Но когда назад ставишь, тебе надо так засунуть наверх коробку, чтобы она совместилась ось коленвала с первичным валом. И в основном эластичная муфта в этот момент мешает. Надо будет воспользоваться помощником, чтобы отодвинуть кардан в сторону и коробку засунуть на место. Но это будем решать по мере поступлений. По кругу откручиваем болты. Головка на 17. Все, тут их, по-моему, 10 болтов. Сейчас мы это все открутим по кругу. Как раз освободится крепление под шланг
рабочего цилиндра. С этой стороны рабочий цилиндр открутим, спидометр, вот этот болтик открутим. И все это дело начнем снимать потихоньку. Ну что ж, недолго мучаюсь. Достал я карабан. Все уже на столе. Сейчас приведу его в порядок, почищу, подую, грязь сошкрябаю с него и буду разбирать. Напомню, у нас стоит, шумит, сцепление нажал, шум пропал. Вот, проблема подшипника, либо первичного вала, что-то будем разбирать, искать. Но я думаю, найдем причину, полечим ее. Пока помоем, пошкрябаем. Приступим к разбору. Особо не буду вдаваться в подробности разбора, попробую снять на очки. Если кому интересно, ролики есть уже у меня такие по ремонту коробки этой. Мне важно в ней подтвердить свой диагноз. Именно проблемы с подшипниками блока шестерни, вот здесь первичного, здесь надо мне найти причину, тогда я буду доволен. А так, приступаем к разбору. Флянец, высокая головка на 30, по кругу. Механизмы, все откручиваем, разбираем все навесное. Поехали. Снял я крышку пятой передачи, заднюю крышку все снял. Прям осталась целая прокладка, прям радует, прям прекрасно. Меня это очень-очень прям обрадовало. Все, значит, теперь можно откручивать механизм задней передачи. Я открутил болтик. Сейчас отсюда валики фиксаторов открутим, с той стороны тяги. И все, снимем среднюю часть. А потом уже можем приступать и к передней части. Откручивать оттуда из-под колокола сцепления переднюю крышку. Откручиваем переднюю крышку. Посмотрим, что у нас под ней. Какое состояние. Мусор есть, лет, нет, грязь. Головка на 13. Пистолет. Погнали. Так, меняю я, значит, противную шестерню. Включение задней передачи, потому что на моей родной вот так сломаны зубья. Чтобы не перепрессовывать подшипник и не менять вот эту вот угробленную шестерню, я поставлю целиком вал. У меня есть такой один в один с такой же коробки, с такими же номерами. Его переставлю и сейчас все буду собирать. И выясняю я, что как оказалось, я был неправ. Стучит маховик. Не в коробке звук, а именно с маховика звук. Вот этот маховик, демпфер, да, он вообще не должен шевелиться. Он на пружинах, ему нет возможности люфтить. А он люфтит и со стуком. Тык-тык. Ай-яй-яй. Вот этот звук и я слышу. Получается, когда машина заведена. Ну все, дело сделано. Собираем коробку. Диагноз поставлен. Коробку будем собирать. А уже потом, когда привезут маховик, будем ставить. В ускоренном темпе, в порядке быстрой очереди, собрал я всю эту коробку. Ускорил весь процесс, не стал снимать. Уже многократно это все было видно. Много раз я уже снимал, показывал подробно, как это все снимается, все ставится. Ну все, теперь мне осталось ее водворить в свою шахту под автомобилем. В шахту засуну ее сейчас, вовнутрь все ее поставлю и буду собирать навесную.